Новая версия программы Sapphire позволяет моделировать нагрузки, производимые воздействием статического ветра. Используйте команду меню «Создать нагрузки ветер». Sapphire предлагает специализированный диалог для настройки параметров модели ветра. Диалог позволяет выбрать нормативный документ, в соответствии с которым определяется моделируемое ветровое воздействие. В зависимости от выбранного нормативного документа предложен набор исходных параметров для расчета ветрового воздействия. Произведите ввод исходных данных и нажмите кнопку «Создать». Программа учитывает площадь обдуваемого фасада и собирает нагрузку от ветрового напора, определяемого в соответствии с алгоритмами и таблицами, приведенными в нормативном документе. При этом учитываются высотные отметки. Нагрузка, собираемая с площади фасада, прикладывается как линейно распределенная к торцам пластин аналитической модели, представляющих плиты перекрытий. Учитывается длина проекции каждой плиты на плоскость приложения ветра. В проекте можно создать несколько моделей ветра. Нагрузки от каждой из них помещаются в отдельное загружение. Модели ветра являются параметрическими. При изменении параметров ветра автоматически обновляются модели производимых им нагрузок.